В этом контейнере находится мука вперемешку с обычным сахаром. Пропорции примерно 3 к 1. 3 муки, 1 сахара. Как это нам поможет развести огонь, даже в самом сыром лесу? Элементарно. На подготовленные ветки посыпаем нашу гремучую смесь и просто поджигаем спичками либо зажигалкой. Смотрите. А? Как? Слышите? Пламя неимоверное. То есть даже снаружи его как бы не видно сверху, но в основании огонь хорошенько занялся. И все благодаря обычной муке, смешанной с сахаром.